на канале Алиса Котенок ТВ. И сегодня у нас челлендж овощной и фруктовый. И мы должны это сделать с закрытыми глазами. И для этого у меня есть маска вот такая. Вот что написано. Спящая красавица. И мы должны отгадать как название это овощ. И отгадать фрукт или овощ. Сейчас я закрою глаза. Правильно? Все. Не подглядывай. Немножко вниз. Голову сделай. Вниз еще. Вот так. Раз, два. Все? Да, только да, голову не поднимай вверх. Давай, бери одну штучку и пробуй в ротик. Это я забыла, как это называется. Подсказать? Кура. Урага. Да, ты не подглядывай. Так, все. Ну давай, доедай. Сейчас допью. Я не спала, потому что у вас вкусно. Ты что не поставила? Давай подпишись и поставь лайк. Все, молодец. Давай. Закрывай глаза. Хорошо, закрой. Надо весь съесть. Кушай. Авокадо. Правильно, правильно. Авокадо. А кабачок у нас будет? Все, закрывай. Как творог вкуса. Только как молоко. Не подглядывай. Все? Да? Сейчас. Все. Ой, любила. В ротик. Не подглядывай. Вниз. Помидор!
вкусно. Обожаю помидоры. Все? Не подглядывай. Откусывай. Брокколи. Да! Ну, может, съешь еще? Нет, две. Проглотила? Ну, давай следующий тогда. Как на вкус? Ты как зайка. Ой, палец мой сломала. Ну что, следующее? Ой, смотри, червячок. Закрывай. Червячок. Давай. Все. Все? Нет, нет, сейчас. Все, не подглядывай. Не подглядывай. Салат. Да. Ой. Я, наверное, с 500 баллов. Все, закрывай. Все? Ананас. Нет. Подсказать? Угу. И? Сильный. Да. Здесь десна болит, это наверху. Вода теперь стала горькая после этого. Закрывай. Закрывай. Давай. Все, только не подглядывай. Бери. Не поднимай голову. Морковь. Да. Вкусно. Пахнет. Как, ой, смотри, каток. Ой. Целая семья, папулечка. Папулечка моя, мамулечка моя. Ма. Села. Прошу. Следующий. Давай следующий. О, футбол, папа, я! Опять горькая. Так, закрывай. Забыла. А можно мне выйти из камеры? Я уже тебе приготовила. Ой.
Манго. Да, правильно. А ты не до конца похож на картошку. Вкусная манго. Вот, спасибо. Мгм. Ну все, закрывай глазки. Все, закрываю глаза. Закрываю глаза! На целую квартиру. Сейчас будет немножко сложновато. Это подать. Сложновато будет. Бери. Что это? Забыла, как называется. Ре. Иди. Редиска. Да. Что такая? Редиска. Ну что тебе понравилось? Я ты пробовала редиску. Нет. В саду. А, Зод. ну, закрывай. Все? Готово. Что это? Да? А какой ты перец, знаешь? Какой? Болгарский. Закрывай. Обычная вода. Так, не подглядываем. Наклони голову. Угу. Огурчик. Угу. Вася. А ты представляешь, там на Шотландии, там, где маленькая девочка дала огурчик, а девочка там большая сказала: Вася, вот она, почему не уронила? Вася. Следующее? Давай следующее. Я кривляюсь. Просто обожаю. Просто обожаю. Что это? Лайм. Ты подглянула, так нечестно. Что красивее. Давай следующее. Все. Последний остался. Все, закрывай. Все. Да. Не подглядывай. А у меня коста есть.
Орех. Нет. Узюм. Нет. Сдаюсь. Сдаюсь. Фи. Финики. Да.